Вот такой необычный у меня сегодня заказ. Кто-то собирается в школу, а кто-то собирается качать мед. Нужно заменить молнию и заменить сетку, а то пчелы кусаются, злючие. Ну что ж, будем спасать пасечника от пчел. Ну вот что в итоге у меня получилось. Сетку я взяла от остатков тюля, новый замок вшила. Ну, теперь можно идти к пчелам, не бояться.